Наше життя це стрім. Стрім колетить. Я не проти. Наша країна наш дім Вона потребує більше турботи. Наше життя це стрім. Наші донатори. Ми самі хочемо щастим трошки Жахають, бо далеко. Давай. Ви розумієте українську мову? Давайте попробуємо. Давайте. Про что поговорим? А что вы можете на украинской мове сказать? Чем не разница пригода от нагоды? Привода чего? А давайте вот такой интересный вопрос. Давайте. Как там? Пуля попала... Пуля попала в кулю. А, Это... куля потрапила в кульку. А еще интересно тоже такой этот. А есть такое слово, вот хлопья снега, Пластив... пластивцы снегу. пластивцы снегу. Да. И уже конкретный такой. А стрекоза, Бабка, бабуся поймала бабку. <laughs> ну ладно. Все. А можете вы перекласти? Э -э я из лука стрельнул в лук. Я из лука стрельнул в лук. Да. но ну у нас будет Я из лука стрельнул в цибулю. А вас будет Я из лука стрельнул в лук. Я из лука стрельнул в лук. Попал в лук, например. А вот-вот-вот, ну, это, конечно, прикольно, какого-то там. Да, а да. вот этот, есть такой творожный сыр. Э, домашний как сыр. Это? Как это у вас будет? Творожный, творожный сыр. Домашний сыр называется. Да вы что? Да. Отворок а как будет? Домашний сыр. Отворок, а просто. Так творог. и будет. Домашний сыр. А, а просто сыр это сыр, да? А, а, сыр сыр ц... это? а, а сердце твердый. А, твердый сыр. Да. А, а по иным сырам а От корок. А а это <с просто сыр. Все виды сыров называется сыр. Все разные сыры. А, сир. все что связано с творогом вас сыр. Так, так. Творожный сыр это у вас. Сырный, или как там называется, да? Творожный сыр. А чего у вас называется сырники, а не творожники? Ну, потому что, наверное, так вот изначально. Ну наш... вот, значит, сыр тоже, значит. Творог, творог, а, а сырники что иначе... чего <сих> А с чего да. работают сырники? Из, из, из сыра. творога, да? Из сыра, да. Из творога. Это, это уже... Творог, это и есть сыр. А у вас творог что? Так творог, это и есть сыр. Ага. И у вас Он тоже. Я... Якщо что у вас сырники. Есть... А у нас творог творог. есть творог, и есть сыр. у нас отличия є у вас. Які відмінності, якщо сирники будуть так і сирники у вас? Ну, у нас называются сирники, це просто творог. Ну, у вас не творожники называются, а сирники. Значить, вони а зробляться з б... сира, А що ти вже катаешься? що з тобою? Як в смысле сира? Они з ворога делаются. А що ж они называются сырники, если они роблятся ворога? А, не творожники. Да, не творожники. А почему у вас нету такого? Якого? У вас нет вообще. У вас все сыр. А у вас да? все масло. У вас все масло. А почему? А у нас есть олия. Олия, как перекладается у вас? Какая олия? Олия. Это олия. это не ваше слово. Но у нас оно есть. Оно не ваше слово. Олия. не ваше слово. Как называется мастило по вашему? Машинное масло, как называется у вас? Мастило. Машины, у нас мастило. А як у вас називається кни... книгарня? Книжковий магазин двома словами. А як у вас називається шахівниця? Шахматна стільки багато слов обозначає одне і те ж? Наприклад. Ну вот говорите, машинне масло там. Це ничего. це вас означає одне і те ж, У нас мастило це, а масло це масло. А у вас масло, все, масло, масло. А пол, пол шестого це як? Пів шостого. А у вас. А как крыша? Пол, підлога, дах. Дах? А Німецьке слово. Ну ми ж запозичили багато слів, ви теж запозичили. Кирпич. Кирпич. Кирпич це що за слово у вас? Кирпич? Так, да, це ж тюркське слово. А майдан. А сарай. А сарай, що а. у вас за слово? Сарай. Сарай это, это херовий хібар, так само. О, бачиш, а це ж дворець у них. Сарай. у кого-то сарай это дворец, а у да, нас сарай. А у а вас это... сарай. Это... Вы забрали слово чужое. Абажур. <laughs> а абажур. <laughs> а, акварель, а майдан. Аквариум. А Майдан это что а слово? Турецкий. Это ваша... Но у нас есть, дивись, у нас есть площадь и Майдан. У нас есть площадь и Майдан. Майдан. Ну, украинский. Ну, то что? Ну, турецкое слово. Мы взяли да? себе слово Майдан. У кого? У турки. Да вовшо? Ну я наскільки знаю, да. Може я помиляюсь, я ж можу помилятись. А ви хоч одно слово українське можете сказать? Чисто український. Да, божевільний. Чисто український ідентичний слово. Да. Прямо... Божевільний. Как? Божевільний. Божевільний. Деревій. Сейчас секундочку. Алиса. Алиса слово божевильный. Технология. Не удалось найти значение слова божевильный. Нагидки. Деревьей. Нагидки. Чорнобра. Алиса, слово деревья. Ні, неправильно. Це ж українське слово дереві. Чорнобривці. Чорнобривці. — Чорнобривці. Вас такого нема, у вас по-іншому називається. Я забув, як вас. Чорнобривці перекладається, Я забув. Бархатці. Бархатці. Бархат, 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 а в нас чорнобривці українські змі? Чорні Она... брови, чорні бривці. Короче, вы... Короче, есть у нас слова, яких вас не и яких у вас ни одного немає. слова, ни одного слова на самом деле украинского нет. Ага, божевильный, это не украинское слово. Нет, это конечно. А, нет. я понял. Просто это. А знаете, что такое слово тебе? Тебека. Не, не чу. А вы говорите про чужие Вот узнайте, когда слово тебе, тогда узнаете. А это украинское слово тебе? Тебека нет. Это... А что я мою знать это слово? Это тиква. А чого я и... маю знати це слово? У нас гарбуз. Тиква — це а гарбуз. А вот называется что. називається называется. Че? А в нас гарбуз називається. А в нас тебе. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Чи живі, чи здорові всі роди, чи гарбузові. И в итоге, итоге будемо ругаться из-за різних налічення одного ми того? — не сваримося. — Другими словами, ми не сваримося. Конечно, нет. Вот дивіться, у Ми... вас є ежевика, нас, їжевіка, у нас, нас я... ожина. Українське слово ожина, у вас є живика. Да блин, это сейчас вот пока еще есть. А, а ну так есть. А, ты погрожуєш это... уже, ти погрожуєш. Это, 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 это сейчас все закончится. Это ти погрожуєш мені, так? Ну, почему? Вы... Кто-то уедет в Польшу, кто-то погибнет на а полях. А, яке ти маєш право виганяти а мене? Русский, яке ти маєш право виганяти русский. мене з моєго дому? А чего ты маєш право выгонять меня? Я ну то спочатку спробую, а потім докажу. А что, ты отменило это право? Право сильно, а де це написано? Це право сильного? Право сильного не, не написано, да? Оно просто делается. Зрозумело. Ну, а вы можете стать слабшими? Ну станется таке чи ні? Кого хотим, поднимем. Кого хотим, опустим. Так Ми... вы опуститесь? Мы сверхдержава. А, о, великодержавный шовинизм. Я зрозумил. Угу. Сверхдержава, яких не бывает. Иран еще сверхдержава. Да. Он Иран, да. Иран бомбил. Да. Пит... Да. Иди, иди спасай своего друга Ирана. Спасем. А, спасешь. Зрозумил. Мы, Россия, Китай, ну и Америка, возможно, угу. являемся теми силами, которые может Влиять. Угу. Мы сейчас влияем. А где вы влияете? В каком регионе? Давайте, это, скажем так вот. Каждый день Украина теряет около примерно 100 километров квадратных. Угу. Может 200? Каждый день. Может 200? Каждый день. Может двести. Может быть, и знаешь, площа Украины. Ты знаешь, скільки площа України всего квадратных километрів? Тобі домашнє буде домашнє завдання Подивитися, скільки площа. У нас задача, кстати, не километр забирать. вже не кілометри Спочатку хвалився километром. <звучить> ага. а скільки? До скільки, скільки, до нас, нас стільки людей немає, звісно, немає. Нас стільки людей, їх ловите. Прешиш, Ви їх нас ловите. людей Ви не може їх. бути. Ти вмів порахувати, скільки за три з половиною роки днів було вже. І якщо помножити оцю кількість, що ти сказав, давай давай порахуємо це, що ти сказав, що ти ляпнув. Давай. Сколько это цикаловит? Сколько каждый день? Сколько каждый день бывает? Около тысячи. Около тысячи. Тысяча помножимо на... Ну, это так. Я, ага, то, то есть вы, можете, вы, вы вбили уже... Кап, кап такой, кап прилетает, вот там, там бух. Там вы, уже... вы вбили Не один посчитать. миллион, один миллион двести тысяч? Там были, там они просто становятся без вести пропавшими. Ага. Сколько у вас без вести пропавших? Угу, зрозумію. То есть ты уважаешь, что вы убили уже один миллион двести тысяч украинцев? Ты с чего ты взял? Но за взял? Ну за четыре роки войны. Ты уже посчитал? Ну да. А тысячу э, хлопцев в день? Ну да. Это, это в год сколько? Если в день тысячу примерно, то в год сколько? Ну 365 шестьдесят пять тысяч. И за 4 года Ну я ж сказав, приблизно 1200, бо ще 4 роки не пройшло. Мільйон, мільйон 200 тисяч. Це да, це ти вважаєш, що так ты все правильно понимаешь ага, зрозуміло, зрозуміло. Ну и как тебе такие цифри? А ми ж захищаємося. Ви захищаєте? Ну так, ми ж захищаємося, що нам робити. А что ви на Донбас поперли? Зачем? Колица мы поперли на Донбас? в 22 му году. Так Донбас же на Киев шел. Там танки написано было. На никто не шел, там все были в переговорах. Ні, написано было на Киев so, на танке. вони нет, на Киев хотели идти. Мы захищались. Я вважаю, что мы на базе. Все зафиксировано, мы Все зафиксировано. Вы за... начали. Да, апреля, зафиксовано, что ты пьяный. Да. Действительно да, зафиксовано. Зафиксировано. Зафиксовано, что ты пьяный, что ты что-то хилета, если я какие-нибудь Можно хоть что про меня говорить. Ну, факт остаются фактом. А какие. Та бы є до меня есть питания. Вы начали обстрел, данный допуст. Табы е до меня есть питания. Да, уже нет. Наверное. А всего наикраще. Потому да, что ты ничего не сможешь ответить. Давай. Давай. Здравствуй. Здравствуйте. Вы откуда? Из Москвы. Вы тоже гетеро, да? Гетор? Да. Ну, конечно, гетерос. если да. хочешь. А вы любите фристайл? Фристайл это э, на этих, на лыжах, что ли, вот эти вот спортивные, ну, то да. есть прыжки с лыжами. Да, да, прыжки с лыжами. Ну, блин, так себе. Ну, да, красиво, нормально. Понял. О чем поговорим с вами? Да, слушайте, ну можем про историю за политику за что хотите да? давайте за историю политику не историю не хочу политику люблю обсуждать у меня есть вопросы можно да пожалуйста по, по очереди вопросы вам за позадаю у меня есть тут список целый первый почему украина не бомбит больше черноморский флот mm -hmm. Не может достать. Ага. Так. Знаете ли вы, что количество. Согласны ли вы с утверждением, что количество захваченных территорий Российской Федерации в 2022 году больше, чем сейчас? В 2022 году больше, чем сейчас. В двадцать втором. Слушайте, ну, я не знаю. Ну, в марте 22 например, или в мае. Ну, ну, ну в 22-м году, а что значит, вот какой? А это вот только южный вот этот вот перешейк, сухопутная коридор в Крым. Под а Киевом это? вы были, в Харьковской области. Харьков... А, Харьковская область. А, а, этот подскок, что ли, вы рисуете эти все вот эти вот рисунки? Ну, конечно, да, да, да. Да, тогда было гораздо больше. Тогда прям Киев окружили. Видели ли вы видео со счастливыми, со освобожденными людьми? В каком городе? Да, видел. Это? В Мариуполе. Мариуполе. В мари... а, а вы, вы да, знаете, я... что это не построенные были люди? Да, я лично знаком с одним человеком. Ага. Да. Что вы знаете про мясные штурмы? А, мясные штурмы... Мясные штурмы – это выражение, которое... Когда нужно взять и утилизировать людей под любым предлогом. Ну, например, например, подошли какие-то люди, там их нужно кинуть, деньги взять, там и так далее. Это украинская армия. Это а интересно. в российской армии такое есть? Вот сегодня буквально приняла Государственная Дума закон о том, что командиры могут подтверждать за эти сами завещания. Это очень интересный закон. Вот в Украине он давно существует и очень критикуется. Вот, поэтому я вот думаю, не знаю, я пока не знаю. Пока нет такого, а в Украине есть. Знаете ли вы, что по последнее время новые бойцы две недели проходят подготовку и сразу идут в местные штурмы Российской Федерации? Нет, сомневаюсь не в этом. Слышали ли вы, что Путин? нога российского солдата, про ногу российского солдата. Слышали фразу? Да, да. Согласны? Буквально недавно. Но, ну, но мы особо в Африку точно. Yeah! Молодец. И в Сирию, и в Сирию. Да, Сирия, Африка, да, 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 да. Слушай, украинцы, если бы с нами были, они бы с нами вместе. Слушайте, негров освобождать от колониализма, это же хорошая работа. Вы что? Как вы относитесь к повышению тарифов с 1 июля в Российской Федерации за коммунальные платежи? Отвратительно. Отвратительно. Почему Путин говорит про захват сум без проведения референдума? Он говорит, что мы можем и суммы взять, если надо. В принципе, нам не надо, но если возьмем, но без референдума, он сказал. Ну, не он забыл сказать, да? А, он очень поднаторел последнее время, вот за 4 года, в, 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 в милитаристской риторике. Вот, он очень грамотно высказывается. Говорит, вот, например, про 47% у комплектации, там, и так далее. Очень шарит. Вот, поэтому вот, такая риторика. Он, она, он правильно говорит. Ага. И, и последний вопрос знаете ли вы кто такой Роберт Мадьяр? Мадьяр? Да. Мадьяру надо э, отправить в Калифорнию два подразделения дронщиков, чтобы, если вдруг Трамп нападет со своими вот этими, чтобы он отстоял демократию в Калифорнии. А, знаете, да? Ну молодец. Конечно, конечно. Все у меня вопросов нет. Если вы выдержали все вопросы, если есть вопросы у вас задавайте. У меня вопрос к вам. Как вы видите Украину через три года. А, еще война будет идти. Больше, больше, скорее всего, больше территорий будет захвачена Российской Федерацией. Еще будет идти война. Понятно. Да, будет... А сколько лет, сколько лет будет идти война? 10. До десяти. До десяти. Да. Интенсивность такая же. Может, разная. Я не знаю. Понятно. Ясно. Все. Ладно, все хорошо. Давай. Спасибо. Как я рады вас всех бачить. час часу всем привет. Так, друзья, треба записать стрим 154. Вот это плодовитый стрим.